Фусайл, где вертолет? Вертолет где? Вот где вертолет. Какого цвета вертолет? А? Какого цвета вертолет? Какого цвета вертолет, Фусайл? А? Синий. Синий. А car? Машинка какого цвета? Синий. Да, это тоже синий. А это? Синий, да. Все машинки синие. Этот голубой. Да. Да. Синий. Да, вот так вот сделаем, и он поедет. Ой, падает, падает. Упал. Возьми его, иди возьми его. Иди принеси его. О, падает, падает, падает. Падает, падает, падает. Давай, езжай. Давай, катай машинки. Посади вертолет на синюю машинку. Посади вертолет на синюю машинку. Посади. На синюю машинку посади, на голубую. Ой, падает. Нет, посади, посади. Посади вертолет. Вау, вкусно. Мячики. Давай считать будем. 1. 1. Нет, не бросай, его сюда положи. 1. Давай, 2 возьми, второй. 2. 3. 4. 5. 6. Давай теперь обратно сюда положи. Так. Подъезжаем, подъезжаем. И давай бросай. Поднимай. Поднимай кузов. Нет. Солнышко. Возьми сам.